Посмотри и раскрась. В конце видео ты найдешь ссылку на все раскраски из этого эпизода. Распечатай и раскрась вместе с нами. Марин и его друзья. Подводные истории. Салатовый, серый, черный, голубой, фиолетовый, синий, желтый, сиреневый, алый, зеленый. Как красиво! Изумрудный, песочный. Ты нас своим мечом чуть не убил. Ой, ну извини. А круто ты поймал. Бросок альта возьмет не всякий. Да я просто бросил слабо.